Такая лазанья, такая лазанья, прямо... Прямо пальчики оближешь, да? Да. Я просто счастлив, что ты моя жена. О, Марио, о. Ну, тогда ты, конечно же, помнишь, что скоро будет юбилей счастливейшего дня нашей жизни. Я уже вовсю готовлюсь. Надеюсь, ты тоже уже готовишь мне подарок. Я, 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 я как раз хотел пойти к Луиджи и... и... А, Луиджи, ну ты только с ним не задерживайся, ладно? Потом... Ну, я тогда побежала по своим дичьим делам. Мама мия! Луиджи, да! После как я раз сюда пришел, денег что с тобой случилось. Только что пришла принцесса Пич и сказала, что у нас скоро юбилей какого-то важного дня жизни. Я не помню какого. Что-то случилось? <свы> ну, похоже, ты опять забыл. Напоминаю для особо памятных. У вас юбилей свадьбы. Точно! Спасибо, Луичи! Я так рад, что ты у меня есть! Сюда, пожалуйста, мать. Что дарить-то будешь? Ну, я не знаю. Я не знаю, что ей дарить. У нее и так уже все есть. Монетки, кирпичи, замки. Ну, тут подумай, сегодня у нее еще нет. И, пожалуйста, не вляпайся в неприятности. Хорошо. Последним сведением опроса, самой часто всплывающей проблемой является проблема выбора подарка. О, как же это сделать правильно, чтобы не попасть в просадку. Так, о, многие выбирают звезду желания. Она создана специально для исполнения сокровенных желаний. Зачем гадать и мучиться, выбирая идеальный подарок? Ведь можно просто подарить звезду желаний и получить сам выберет себе подарок. Чтобы ее найти... Где, -где, где продолжение? Как ее найти? И что мне делать? И у меня лямочка отвалилась. Ладно, пойду и